Приветствую вас, дорогие друзья. Начнем мы сегодня с обсуждения интересных новостей экономики. И в первую очередь хотелось бы мне затронуть новость о санкциях в отношении Северного потока-2, которые у нас поступили вчера. И это заявление Министерства финансов США о том, что они вводят санкции против 3 российских компаний и 13 судов, которые занимаются строительством Северного потока-2. Эта новость в первую очередь, конечно, интересна для акционеров «Газпрома». Этот многострадальный Северный поток-2 пока еще никак не могут достроить и ввести в эксплуатацию. То одно, то другое случается. Я напомню, что в целом его должны были ввести в эксплуатацию в конце декабря 2019 года, еще до коронавирусного кризиса. Я прекрасно помню, когда у нас вводился поток Сила Сибири, и, в общем-то, в эксплуатацию должен был ввестись как раз Северный поток-2 перед тем, как мы должны были, имея в виду российская сторона, должна была переподписать договор с Украиной по транзиту газа, и, в общем-то, все это дело как раз-таки тогда начало стопориться, тогда у нас были санкции США в отношении компании, которая тогда еще строила Северный поток-2, и, в общем-то, с тех времен нам постоянно обещают, что вот-вот мы его достроим. Тогда говорили то, что в первых месяцах 2020 года достроим, потом говорили под конец 2020 года достроим, сейчас уже не совсем понятно когда, но тоже очень скоро всегда говорят, что вот-вот он уже будет достроен, и все будет нормально. Но эта новость еще интересна действительно с точки зрения того, что буквально в среду Блинкен подтвердил, что Вашингтон отказался от введения санкций в отношении оператора Северного потока-2 компании Nord Stream 2 и ее исполнительного директора Мэттиса Варнига. И, в общем-то, по словам Вашингтона, все это дело отвечает национальным интересам США, имеется в виду отмена вот таких вот санкций, точнее не отмена, а отказа от введения таких вот санкций. И при этом Вашингтон все равно вводит санкции против ряда российских компаний, участников, в общем-то, этого проекта Северного потока-2. То есть вот такая вот у нас продолжается эпопея. Это просто Санта-Барбара какая-то. Я, конечно же, наблюдаю с большим интересом, как частично, как акционер «Газпрома», но больше просто потому, что это действительно интересно по итогу, как они из всех вот этих вот перипетий будут выпутываться. А также сегодня у нас есть интересная новость по США о том, что Штаты начинают отказываться от дополнительных выплат по безработице. Это $300 в неделю. Напомню, это довольно существенные выплаты. Более чем 3/4 республиканских штатов США планируют раньше намеченного срока завершить выплаты дополнительных $300 в неделю федеральным пособием по безработице. То есть это дополнительные выплаты, это не все пособие, но они довольно-таки существенны, да, понимаете, $300 в неделю это, по сути, довольно хорошая сумма. И такую сумму, я так понимаю, получает довольно большое количество людей. Все это дело будет потихоньку сворачиваться. То есть, видимо, штаты у нас начинают осознавать, что в целом рынок труда у нас восстанавливается. Действительно, если мы с вами отслеживаем, конечно же, получение новых заявок на пособие по безработице каждую неделю, и мы видим действительно там положительную динамику, и эта динамика становится положительной, более положительной с каждой недели на самом деле. И, видимо, действительно уже пора призадуматься штатам о том, чтобы сокращать пособие по безработице. Это, во-первых, будет стимулировать людей выходить на работу, действительно, потому что пособия более-менее в США неплохие по отношению к покупательной способности населения. Ну и, кроме того, это будет меньше денег, которые люди могут относить на фондовый рынок. Фондовые рынки у нас и так разгоняются, и, по сути, пособие, действительно, это тоже драйвер роста фондового рынка США, потому что деньги с пособий у нас отправляются куда? Правильно, отправляются они, в общем-то, довольно большой весомой частью на фондовый рынок, тем самым разгоняя и так уже перегретый рынок США, о котором мы тоже сегодня поговорим чуть позже. В общем-то, здесь написано, что число получателей пособий по безработице составляет примерно 17 миллионов человек, и общее число заявок на пособие по безработице в 8 раз превышает предкризисные показатели. Это, конечно же, понятно, это действительно так, но динамика в последней торговой неделе, она была просто крайне положительная.
по рынку труда, об этом тоже не стоит забывать. Ну и кроме того, у нас в США идет рост зарплат. Вот тут тоже есть данные о том, что заработные платы повышают крупные различные компании в США, такие как Макдональдс, такие как Amazon и прочее. И, в общем-то, наверное, это тоже будет стимулировать людей выходить на работу. Такая вот тоже интересная новость. Ну и еще одна интересная новость, и, в общем-то, дальше мы уже перейдем с вами на рассмотрение фондового рынка и биткоина, в том числе, это новость о том, что Российская Федерация взяла долг в 1,5 миллиарда евро. Тут пишет и хочет еще, но это, конечно, не то чтобы хочет, но есть вероятность, что возьмет еще, потому что действительно довольно весомое, скажем так, весомое размещение еврооблигаций произошло у нас в четверг. Российская Федерация привлекла довольно существенную сумму. Но с другой стороны, если мы с вами поговорим в целом, да, вот вы скажете, да, действительно большие деньги не привлекает, но с другой стороны, госдолг Российской Федерации по отношению к ВВП, скажем так, позволяет себе, и Российская Федерация имеет полное право привлекать дополнительные средства, потому что наш госдолг действительно достаточно маленький. И с учетом того, что у нас есть ФНБ, кто бы что ни говорил, что там ФНБ на самом деле не существует, у нас есть ФНБ, у нас есть в целом золотовалютные резервы, поэтому, скажем так, здесь пока ничего критичного нет. То есть госдолг пока он является, мне кажется, адекватным с учетом особенно кризиса, который мы с вами переживаем до сих пор, потому что последствия коронавирусного кризиса, они еще, мне кажется, долго будут аукаться всем нам. Так что вот такая тоже интересная новость. Ну а теперь давайте мы перейдем на динамику мировых фондовых рынков и посмотрим, что же у нас произошло за эту торговую неделю и что, может быть, поменялось. Начнем с российского фондового рынка. С индекса Московской биржи, конечно же, в первую очередь. В недельном выражении будем сегодня рассматривать. Но, собственно говоря, в недельном выражении у нас вторую неделю мы притормозились возле исторического максимума. Это уровень 3700 примерно пунктов по индексу Московской биржи. И, собственно, пока этот уровень пробить мы наверх не можем. Мы тестим этот уровень, получается, уже третью торговую неделю, плюс-минус, да, тут за исключением пары пунктов, можно сказать так, тестим этот уровень, и пока у нас небольшая такая приостановка восходящего движения. Приостановка восходящего движения по российскому рынку произошла именно на фоне того, что нефть также у нас приостановила свое восходящее движение. Вот опять же перед вами нефть марки Brent, и мы видим, что за эту торговую неделю нефть не только приостановила восходящее, но еще и так вот неплохо снизилась в целом от уровня $69,5 за баррель. Мы закрылись по итогу на уровне 66-66. То есть, действительно, нефть у нас пока не может пробить верхнюю грань общего бокового движения, о котором вы уже все прекрасно знаете. Я уже тоже вам все уши об этом, наверное, прожужжал. И этот уровень пока является довольно сильным сопротивлением. И, собственно говоря, фундаментально, конечно же, на этой неделе у нас подстегнула нефть на снижение. Во-первых, это новость про Иран о возможном отмене санкций и возвращении примерно 2 миллионов баррелей в сутки на рынок. Это, конечно же, самая очевидная новость, но и не самая очевидная, наверное, ситуация, и не самая очевидная новость, это то, что в целом индекс доллара себя вел довольно-таки спокойно, и вот под конец, особенно торговой недели, индекс доллара у нас немножко откупили на повышение, можно сказать. Вот если откроют последний торговый день, то мы видим, что индекс доллара США у нас, в общем-то, подрос, и в целом идет проторговка уровня 90.03. Но по доллару я сделаю отдельный видеоролик, вероятно, завтра, поэтому не буду забегать, скажем так, вперед. Это просто для понимания, что у нас происходит по рынку нефти, и на чем у нас, собственно говоря, российский рынок немножко приостановил рост, так как активы на российском рынке, они в большинстве своем являются сырьевыми, я имею в виду в доле актива в индексе Московской биржи, поэтому, собственно говоря, индекс Московской биржи так себя и повел. Но РТС, в частности, то же самое. Примерно мы остались на тех же значениях с небольшим ростом. Что касается Америки и индекса S&P 500 и NASDAQ, давайте посмотрим. Во-первых, с технической точки зрения у нас тут по индикаторам тоже довольно высоко мы находимся, да, и можно сказать то, что мы в среднесроке перекуплены. В долгосроке это уже само собой, в месячном выражении перекупленность более очевидна. Но вот можно сказать, именно по
недельному таймфрейму, и мы видим уже несколько недель мы болтаемся в боковом движении. Кстати говоря, и по немецкому DAX то же самое примерно. Много где сейчас идут боковики, и по индексу США есть такой вот интересный момент, это свечные тени большие внизу, которые говорят нам о том, что пытались на рынок у нас отливать, то есть пытались немножко скорректироваться мы по индексу широкого рынка Америки, однако ничего не получилось, и быки нас начали выкупать, и по сути каждую неделю откупают. Да, у нас вроде бы медведи пытаются продавить, но пока существенного снижения у нас все равно нет, и быки пока еще показывают свою настойчивость. Они не показывают пока большую силу в рост, однако они показывают свою настойчивость в том плане, что пока не дают нам, скажем так, очень сильно уйти в коррекцию. По США, в общем-то, по NASDAQ такая же примерно ситуация, как мы видим. Все это, конечно же, тоже происходит и на фоне политики QE, на фоне, в общем-то, на фоне веры инвесторов, возможной веры инвесторов, в то, что все в целом в США будет в порядке в дальнейшем. И из этого вот текущего, можно сказать, уже нарастающего инфляционного такого движения в США ФРС вырулит, и каким-то образом все это будет в порядке. Ну, за этим, конечно же, мы тоже будем с вами наблюдать. Что касается немецкого DAX, то, кстати говоря, по немцам мы также видим такую же примерно ситуацию, как и по широкому рынку США. Это попытки медведей заливать нас уже третью торговую неделю. Вот эти вот большие свечные тени, которые говорят нам о том, что пока медведи не имеют достаточную силу на рынке, на германском, на немецком рынке. По Китаю можно сказать, что по Китаю у нас продолжается в целом боковое движение. Как ни странно, китайцы пытались у нас расти, однако рост получился не слишком акцентированный. Более того, этот рост полностью был слит, и даже мы закрылись в небольшом минусе по отношению к прошлой торговой неделе. То есть в целом, если вот так вот подытожить, наверное, общую картину глобальную на фондовых площадках, то мы можем сказать о том, что как будто бы рынки у нас пока не видят, возможно, дальнейшего драйвера, существенного драйвера для продолжения нормального такого вот роста по индексам. В принципе, мы по всем индексам об этом можем говорить и обсуждать такой момент. И также пока мы видим тот факт, что медведи, несмотря на то, что рост рынков прекратился, медведи пока также не слишком активны, и их активность все равно тушит постоянные выкупы всех просадок на основных мировых фондовых рынках, которые мы с вами рассматриваем. Даже и на российском фондовом рынке, в общем-то, примерно такая же ситуация. То есть по фондовым площадкам в целом у нас продолжаются боковики. Что будет дальше, это мы с вами посмотрим. Однако я по-прежнему отмечаю общую довольно сильную перекупленность американского фондового рынка, который является флагманским, можно сказать, да, для мировых фондовых площадок. Но и также отмечаю перекупленность немецкого и российского фондового рынка в краткосрочной, среднесрочной перспективе. Что касается Китая, то китайский рынок более-менее, кстати говоря, охлажден и находится примерно в средних значениях. Теперь переходим мы на биткоин. Это будет на сегодня крайняя тема для обсуждений. По биткоину у нас очень интересная ситуация, которая говорит сейчас нам о том, вот опять же уровень 40 тысяч с половиной долларов за один биткоин у нас остался сопротивлением. Как ни странно, мы пытались протестить его и пробить, и даже ложно пробивали его дважды в предыдущие два торговых дня, однако существенного, скажем так, успеха мы не достигли, и, в общем-то, сейчас можно говорить о том, что вероятность продолжения нисходящего движения по биткоину к уровню 30 тысяч долларов вновь на его тест, она довольно-таки неплохая. Здесь уже, в общем-то, есть попытки сформировать, вот мы видим, да, на 4-часовом таймфрейме мы видим бычью конвергенцию, мы видим также бычью конвергенцию по многим осцилляторам. Но, как говорится, реализация этой бычьей конвергенции можно говорить о реализации этой бычьей конвергенции только в случае пробоя уровня 40,5 тысяч долларов за биткоин. Пока мы его не пробили, потенциально мы, конечно, на фоне этих конвергенций можем попытаться его пробить, но вот сломаем ли мы его, это, господа, большой вопрос, потому что среднесрочно, опять же, на среднесрочно биткоину было бы неплохо и даже было бы прям шикарно уйти еще ниже и, более того, проторговать полностью вот эту вот непроторгованную зону и, может быть, даже
уйти ниже уровня 30 тысяч долларов за биткоин, куда-нибудь к уровню 20 тысяч долларов за биткоин, к уровню глобального предыдущего пика. Это было бы идеально на самом деле, и там уже есть, то есть есть какой-то смысл, наверное, посмотреть за этим инструментом, потому что долгосрочная перспектива в целом, вот опять же, если открыть биткоин и посмотреть на вот этот вот рост, он не внушает такого оптимизма, и как будто бы в долгосрочной перспективе может биткоин у нас пойти действительно на более сильное понижение. Что в краткосроке будет? В краткосроке пока может быть в теории отскок именно на фоне бычьих конвергенций. Но среднесрочно-долгосрочно по индикаторам именно биткоин как будто бы должен пойти на более сильное коррекционное движение вниз. А на этом хотелось бы закончить этот видеоролик. Спасибо за внимание. Всем пока. Удачных вам инвестиций.